Вы смотрите «Итоги дня», где мы расскажем вам о самых заметных событиях. В студии Валерия Наумова. Здравствуйте. И вот основные темы. Канализационные воды топят жильцов аварийного дома по улице Якова Потапова. Как борются с этой проблемой собственники и о чем просят управляющую компанию. Первый в республике образец федерального уровня. В Якутском автодорожном техникуме прошла партнерская проверка качества, практик внедрения бережливых технологий. Якутская республиканская офтальмологическая больница продолжает проводить транспортировку пожилых пациентов. На этот раз доставили 35 жителей Мегино-Кангаласского УСА. Второй тур принес неожиданные результаты. В Якутске продолжаются соревнования Кубка России по шахматам. Редко экспонирующиеся живописные и графические произведения. Уже завтра стартует выставка «Увидевший прекрасное», посвященная фильму «Не хороните меня без Ивана». В столице региона прорванная труба грозит буквально смыть дом. Из-за аварии кипяток льется прямо на дорогу и подмывает основание частного дома. Жители не могут понять, к кому обратиться, чтобы многолетняя проблема наконец решилась. В надежде разобраться в ситуации они позвонили в нашу редакцию. Подробности в следующем материале. Уже провалиться можно. О, ручеек прям конкретно бежит. Широкий ручей за окном. Для жителей дома на Авиаторов 4 эта мечта стала кошмаром. Утром произошел прорыв трубы, стоящей вверх по дороге, который превратил окрестности в каток. Кипяток заливает улицу и буквально вымывает фундамент дома. Вот на ковер наступаем, все в воде. Не знаем, что делать, куда обращаться. Ребенок маленький, только переболел. Сейчас это все остынет. Дома как бы сейчас душно, да, испарение от горячей воды. А сейчас оно замерзнет, стена несущая. Вот даже, видно, что ее несет, как бы, да. И она весь песок вымыла, и я не знаю, что будет дальше после этих всех последствий. По словам жителей дома, этот случай не уникальный. Каждый год прорыв трубы угрожает катастрофой. Звонки в различные инстанции заканчиваются срочным ремонтом, а именно латанием дыр. Здание 70-го года постройки уже накренилось и словно дамоклов меч висит над головой жителей. Каждый день они боятся, что дом просто рухнет. Вода хлестала так, что размыла весь проезд к дому, к гаражу, в доме вода, везде вода. Как бы мы начали звонить во все инстанции, которые все возможны. Какие-то инстанции даже трубку не взяли. Просто отключен телефон, или это не в нашей компетенции, вы не одни такие. Как бы и мы не знали, куда обращаться. Со слов хозяев дома уполномоченные органы пеняют друг на друга. Анжела с семьей просто не знает, что делать. Равнодушие, проявляемое к проблеме, заставляет опустить руки. Чтобы выяснить, к кому все-таки относится злополучная труба и кто несет ответственность за ее систематический прорыв, прокуратура Якутска инициировала проверку. По ее результатам будут приняты решения по привлечению к ответственности виновных и возмещению ущерба людям, ставшим заложниками обстоятельств. Мы же продолжим следить за развитием событий и держать вас в курсе. Юрий Осипов, Джилустан Иннокентьев, Якутск. В другом конце города похожая ситуация. Канализационные воды топят жильцов аварийного дома по улице Якова Потапова, 13. Ранее эта проблема усугублялась только весной и летом. Но в этом году все стало только хуже. Само здание находится в низине, поэтому все сточные воды попадают прямо им под дом. Как борются с этой проблемой собственники и о чем просят управляющую компанию, узнала Светлана Амосова. На улице зима, а у нас в доме канализация. Вот так. Новый 2023 год. Жильцы многоквартирного дома по улице Якова Потапова, 13 встретили, утопая в нечистотах. Под полами находятся канализационные воды. Надежда Адамович живет в этом доме с 91-го года и рассказывает, что и в те времена их тоже постоянно затапливало. Они уже 2 раза поднимали полы, но больше возвышать уже некуда. Все, уже до батареи мы дошли, мы уже выше поднять полы не можем. Дом находится в самой низине. Более того, рядом стоит новостройка, из-за которой канализация переполняется и сливается прямо под аварийное жилье. В прошлом году управляющая компания «Теплоэнергия Плюс» установила во 2-м подъезде трубы, проведя прямо через входную площадку. Вот так они сделали канализацию нам, видите? Вот, вывели.
тут убиться можно, если что, честно-то сказать. Еще страшнее обстановка в соседней квартире. Весной и летом, когда все тает, хозяин ходит по дому в резиновых сапогах. Полы в квартире настолько прогнили, что проваливаются вниз. Жильцам приходится делать настил из досок. Как мы видим, пока здесь нет воды, так как поставили насос. Но его только что забрали, и уже через сутки здесь снова зальет канализационной водой. За день до приезда нашей съемочной группы как раз в доме установили насос и выкачали воду. Но, по словам Надежды, она добилась откачки с большим трудом. Как только заявку делаешь, девочки отвечают диспетчера, что у них насоса нету. Как только освободится насос, мы вам поставим. В итоге, пока мы не утонем, пока мы войну не начинаем, у нас вот такая ситуация происходит. Поэтому жильцы просят, чтобы им выполняли своевременную откачку канализационных вод. Тем временем в управе Сайсарского округа заверили, что проследят за выполнением работ. Когда вода будет появляться, управляющая компания будет каждый день выкачивать. Конечно, мы будем следить. Если там не отрабатывают, на нас надо выходить по содействию, чтобы это отрабатывалось быстрее. Помимо регулярных потопов, в доме еще много сопутствующих проблем. Примерзают входные двери, обваливается штукатурка, сыпется потолок. Здание потихоньку рушится. Поэтому жильцы ждут скорейшего переселения. Но по программе снос запланирован только после 2025 года. Светлана Амосова, Григорий Хлопков, Якутск. Для присвоения статуса образца федерального уровня в Якутском автодорожном техникуме прошла партнерская проверка качества практик внедрения бережливой технологии в рамках проекта «Эффективный регион». За 3 года успешно реализовано 17 проектов. Основными задачами являются повышение качества предоставляемых услуг, рост удовлетворенности граждан качеством услуг, формирование культуры бережливого производства в регионе, внедрение непрерывного цикла улучшения процессов, снижение издержек и повышение производительности труда. Стоит отметить, что техникуму присвоен первый в республике образец федерального уровня в рамках проекта «Эффективный регион». Данная программа реализуется в республике на основании соглашения между госкорпорацией «Росатом» и правительством республики. Что значит образец федерального уровня? То есть это демонстрация лучших практик на таком уровне, который является лидерским в масштабах Российской Федерации. В чем еще важно именно федеральный статус образца? Вы являетесь одной из точек, которая на сквозном потоке развития личности человека и прихода его на работу. То есть фактически вы для работодателя, когда у вас есть хороший уровень применения бережливых методов и обучения детей, вы даете более квалифицированного работника. Состоялось заседание коллегии МВД по Якутии по итогам оперативно-служебной деятельности за 2022 год. Коллегия прошла под председательством министра внутренних дел республики, генерал-майора полиции Владимира Прокопенко. Глава ведомства отметил, что органы внутренних дел в целом справились со всеми поставленными задачами. На протяжении ряда лет уровень преступности в республике продолжает оставаться самым низким среди регионов Дальневосточного федерального округа, в том числе по тяжким и особо тяжким составам преступлений. Отмечается снижение количества граждан, погибших от преступных посягательств. Одним из значительных итогов работы стало улучшение результатов по раскрытию преступлений категории прошлых лет. Республика вошла в топ-10 регионов Российской Федерации с наибольшими темпами роста по их раскрытию. По итогам 2022 года отделом МВД России по Намскому району взаимодействие с другими правоохранительными органами, прокуратурой, судами, общественностью и администрациями, муниципальными образованиями достигнуты положительные результаты оперативно-служебной деятельности. Так нам удалось значительно снизить количество зарегистрированных преступлений, в том числе особо тяжких преступлений против личности. Также хочется отметить рост доверия граждан, что повлияло на оперативную обстановку в Намском районе. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить личный состав отдела за плодотворную работу в 2022 году.
Ничто так не радует глаз, как хорошее зрение. Якутская республиканская офтальмологическая клиническая больница продолжает проводить транспортировку пожилых пациентов из ближайших районов в медицинское учреждение для дальнейшего лечения. На этот раз в больницу доставили 35 жителей Мегино-Кангаласского улуса. Тему продолжит Галина Чекурова. Работа по трансферу и дальнейшему лечению началась в прошлом году. Больница предоставляет условия для лечения, а муниципальное образование и Центральное районное медицинское учреждение обеспечивает пациентов трансфером. Так, с момента старта данного проекта была оказана помощь более 200 людям. Путь от обследования до получения медицинской помощи в виде оперативного лечения составляет буквально 2 дня. Такие сроки, наверное, не может предложить ни одна больница государственная на территории Российской Федерации. Поэтому вот этот опыт, который мы приобретаем в рамках проведения таких организационных экспериментов, позволяет для жителей близлежащих улусов улучшить качество оказания медицинской помощи и ускорить ее. Поэтому вот те жители, которые живут, к примеру, в Горном, Намском, Кангаласском улусом, Мегино-Кангаласском, Амгинском, они могут вместе с руководством центральных районных больниц таким образом с нами взаимодействовать и приезжать сюда автобусами. На этот раз из Мегино-Кангаласского улуса прибыли 35 человек. Все они по итогам обследования в Центральной районной больнице получили путевки и отправились на лечение в столицу. Врачи офтальмологической больницы установили, что самым распространенным диагнозом среди приехавших является катаракта. Катаракта – это заболевание, которое может возникнуть с возрастом, это помутнение хрусталика. Мы выполняем такие операции на очень современном оборудовании. Цель этой операции – повысить остроту зрения. Катаракта удаляется методом фокоэмульсификации с имплантацией интраокулярной эластичной линзы через малый разрез 2 мм. И пациент на следующий день настроен на зрение. В числе пациентов Анна Евсеева, жительница села Павловск. Женщина недавно столкнулась с резким ухудшением зрения, после чего немедленно обратилась к помощи врачам. Этот правый глаз совсем у меня туман был, не видел. А сейчас уже вот четко вижу. Очень хорошо, очень благодарна. Поступила вчера же сделали операцию. Вот сегодня сделают 2-й глаз. Быстро так анализы прошли, все. Но я очень-очень довольна. За 2 дня столичные специалисты успешно оказали помощь всем 35 приехавшим пациентам. Стоит отметить, что врачи офтальмологической больницы работают и на выезде. Так, за 2022 год специалисты провели более 20 командировок с использованием специального оборудования. Галина Чекурова, Семен Семенов, Якутск. Между тем, Якутская республиканская клиническая больница отмечает 180 лет со дня основания в этом году. С ходом столетия медицина в республике вышла на высокий уровень, который может гордиться и перинатальный центр. Тему продолжит Надежда Саханская. Удивительно, но факт. Первая больница в Якутии появилась в XIX веке. Отрадно, что сейчас, в 2023 году, все медицинские учреждения республики оснащены современным оборудованием, на котором работают высококвалифицированные специалисты. Так, в родильном отделении перинатального центра уже за январь 2023-го на свет появилось около 350 детей. Количество родов за сутки доходит до 22. В структуре подразделения имеется 10 индивидуальных родильных залов. Мы работаем, можно сказать, на всю республику. 70% у нас рожают городские женщины, 30% районные женщины. Ежегодно количество родов достигает до 6 тысяч. Перинатальная смертность у нас на уровне, можно на российском уровне, 4,2 промилле. Преждевременные роды у нас, количество преждевременных родов снижается. Медленно, но снижается. Сейчас перинатальный центр – это медицинское учреждение 3-го уровня. Здесь оказывают медицинскую помощь женщинам в период беременности, родов, послеродовой период, новорожденным детям, а также гинекологическим больным по сохранению и восстановлению репродуктивной функции. Довольны вы родами? Очень довольна, спасибо вам. В перинатальный центр прибывают женщины со всей республики. Например, Кристина Соболева прибыла сюда из Нерюнгри и в возрасте 39 лет родила долгожданного 1-го сына. Была угроза для моего малыша и для меня. Я очень рада, что я здесь родила здорового ребенка. Благодарю весь коллектив родового отделения. Желаю им процветания, радостных новостей постоянно, побольше
мамочки, чтобы приходили, здоровых малышей рожали. Конечно, работа врачей не ограничивается лишь профессиональной компетенцией. Работа с роженицами подразумевает индивидуальный подход, человечность и неравнодушие к пациенткам, из чего, в общем, и состоит непростая и комплексная служба работников Якутской республиканской клинической больницы. Надежда Саханская, Григорий Охлопков, Якутск. Руководители районных управлений культуры встретились с генеральным директором национальной вещательной компании «Саха» Олегом Марковым. Для гостей провели экскурсию по студиям, ознакомились с внутренней работой телевидения и радио. За круглым столом совместно с директорами телеканалов «Якутия-24», НВК «Саха», «Мамонт» и радиовещание обсудили работу компании. Работники культуры внесли предложения по проектам и задали интересующие их вопросы. Провели экскурсию по зданию НВК «Саха». И очень интересно, очень много работы ведется, которую мы не знаем, которую каждый день не видим. Состоялся круглый стол по итогам обхода и экскурсии. И мы с генеральным директором Олегом Олеговичем непосредственно разговаривали на темы новых проектов и новых изменений. 50 шахматистов в минус 50. В Якутске продолжаются соревнования Кубка России по шахматам. Второй тур принес неожиданные результаты. Как игра складывается у спортсменов и как оценивают судьи уровень подготовки участников, узнавала Надежда Саханская. Внимание, старт, черный, включили часы. Не стоит отрицать, что проведение отборочного этапа Кубка России, который сейчас проходит на территории республики, открывает новую страницу в истории якутских шахматистов. Так, сенсацией стал ничейный исход встречи международного гроссмейстера Дмитрия Кряквина и спортсмена из Якутии Владислава Жиркова. Молодой спортсмен сыграл с гроссмейстером Кряквиным, с Дмитрием ничего. Это действительно сенсация, потому что разрыв по рейтингу достаточно высокий, но ничья. Поэтому это еще в очередной раз подтверждает, что в Якутии играют достаточно сильно в шахматы. И, в общем-то, рейтинги, скажем так, занижены просто получаются. Дольше всех, более 4 часов, длилась партия москвича Александра Иванова и якутянина Афанасия Назарова. Второй раз удивил своей игрой 9-летний Артем Солдатов из Улан-Удэ. Он свел в ничью свою встречу с Айталом Местниковым. Сначала у него было лучше, потом что-то там немного не то сделал, что у меня... Я думал, что я выиграю, но там по ходам нет, у него все-таки тоже проводился ферзь. Конечно, стоит учитывать и полученный опыт на прошедшем в декабре прошлого года 3-м шахматном конгрессе. Юные шахматисты из нашей республики показывают в баталиях все свои знания и умения. В общем-то, та работа, которую мы тогда уже заложили, она уже на этом турнире видна. Уже есть у нас интересные результаты, в том числе положительные результаты в партиях как раз с гроссмейстерами демонстрируют наши ученики. 2 ничьи были и в первом туре одна, и во втором с гроссмейстерами. А это все-таки большое достижение, потому что уровень приглашенных участников, он очень высокий. И 3-й тур – это только начало. Наша съемочная группа продолжит следить за процессом соревнований. Итоги будут подведены в Якутске 1 февраля. Лучшие спортсмены этапа получат путевки в следующий раунд турнира. Надежда Саханская, Артем Алексеев, Якутск. Пресс-конференция выставки «Увидевший прекрасное», посвященной фильму «Не хороните меня без Ивана», собрала журналистов в Национальном художественном музее. Командой фильма для выставки представлена коллекция костюмов и реквизита, специально изготовленных для кинокартин по историческим образцам того периода. В том числе личные вещи главных героев фильма, реконструкция серебряного начальника и гривны, а также полноразмерная телега Ивана Попова. Национальный художественный музей покажет редко экспонирующиеся живописные и графические произведения Ивана Васильевича Попова, вдохновившие режиссера фильма Любовь Борисову. Экспозицию дополнят письма художника из архива музея и аутентичные предметы быта из музейной коллекции. Выставка будет работать для всех посетителей с 27 января.
Экспозиция получилась очень разнообразной и многоплановой, потому что, во-первых, мы показываем живописные картины Ивана Васильевича Попова, которые очень редко для широкой общественности бывают показаны. Кроме этого, экспозиция дополнена народным прикладным искусством и также реквизитом, подготовленным специально к этому фильму на основе большого научного труда каталога «Материальная и духовная культура народов Якутии» в музее Германии. Ведущий и шоумен, талантливый педагог дополнительного образования и организатор интеллектуальных игр Максим Степаненко широко известен в родном Нерюнгри. О работе, которая стала любимым делом, узнавала наша съемочная группа. Улыбаюсь профессионально на ваших праздниках. Харизма, обаяние и отличное настроение всегда делают Максима душой компании и украшением любого мероприятия. Так, организацией и проведением очень популярной среди жителей города интеллектуальной игры «Квизатлон» Максим занимается уже 5 лет. Мы начинали это буквально все на таких начинаниях, на энтузиазме, на том, что мы хотим это попробовать, хотим это сделать и реализовать. Ну и потом дальше уже проект начал развиваться. 2019 год мы перешли в большую площадку, где уже могли садить по 30 команд, то есть выполнять запрос даже. И по истечению начала 2020 года у нас был рекорд. Мы играли уже на большой площадке в 2 дня, потому что было 47 команд. Всего за время проведения игр «Квизатлон» в них приняло участие больше 180 команд. И из года в год желающих играть становится все больше и больше. Большое спасибо за идею этой игры, за ее организацию, за то, что эта игра настолько распространилась в нашем городе. Ну, помимо того, что Максим организует взрослые квесты, мы знаем, что Максим организует и детские квесты. Поэтому он наш фактически коллега, можно сказать так, да? То есть в области детского творчества, детских игр, я думаю, что такой же заряд, позитив он дает и малышам. Действительно, не только взрослые, но и дети с большим удовольствием принимают участие в интеллектуальных играх. На базе Центра развития творчества детей и юношества города Нерюнгри уже несколько лет Максим, как педагог дополнительного образования, успешно реализует проект «Сектор Квиз». Это действительно очень инициативный, очень харизматичный человек. И очень радует, что сейчас он занимается с нашими детьми, организуя подобные квизатлоны. Потому что в наше время, я считаю, что сейчас это очень актуально. Дети сидят с телефонами, а здесь они воочию могут отвечать на вопросы, общаться и смотреть, кто же сильнейший из наших детей. Но, несмотря на занятость, Максим много времени уделяет и воспитанию сына, стараясь проводить с ним как можно больше времени. Я стараюсь передать весь свой опыт с помощью таких педагогических технологий ребенку, чтобы он тоже вырос настоящим мужчиной, настоящим отцом, мужем и понимал, в чем состоит мужская доля, в чем состоит роль мужчины в этом мире. Вот, наверное, так. Несмотря на уже реализованные идеи, впереди у Максима еще множество проектов, которые, безусловно, станут такими же яркими и интересными. Иван Лазаренко, Вадим Барашков, Захар Головин, Нерюнгри. Музыкальный педагог Валентина Гранина несколько десятков лет отдала Алданскому детскому саду «Светлячок». Открывая дошколятам мир нот и мелодий, вместе с воспитанниками педагог неоднократно покоряла всевозможные высоты. А маленькие артисты, занимающиеся у Валентины Ивановны, известны всему району. В гармонию музыки погрузилась Татьяна Вахнина. У воспитанниц подготовительной группы детского сада «Светлячок» сейчас очередная репетиция. Вместе с музыкальным руководителем Валентиной Граниной девчонки готовятся к ежегодному районному фестивалю «Битва оркестров». Слушателей ожидает грандиозный сюрприз. Музыкальные произведения оркестранты будут исполнять на настоящих инструментах. Мы ежегодно выступаем на районных мероприятиях. У нас уже 5-й год проходит мероприятие «Битва оркестров». И каждый год мы занимаем призовые места с ребятишками. С дошколятами Валентина Гранина работает более 40 лет. Некоторые из ее первых артистов и исполнителей сегодня уже сами бабушки и дедушки. Впрочем, разученные в детстве песенки они помнят до сих пор. По основному образованию Валентина Ивановна – музыкальный педагог, но с детьми ей довелось работать в разных направлениях. Она была и воспитателем, и инструктором по физкультуре. Пока есть силы, будем работать, потому что ребятишки дают очень много сил и энергии. Им отдаешь, и, конечно, не стареешь, а наоборот молодеешь.
В дошкольном возрасте пользу музыкального развития нельзя переоценить. Способствуя активизации творческого потенциала, музыка благотворно воздействует на всю психоэмоциональную сферу. Ребятишки раскрепощаются, учатся слышать и слушать. У них развивается чувство ритма и гармонии. А занимается детвора с огромной радостью. Они так буквально быстро охватывают ее, вот тот репертуар, который она с ними занимается. Все время в костюмах, не просто пришла, она нарядилась там. Очень много ребятишек после детского сада идут в музыкальную школу искусств. Они занимаются на разных инструментах. Кто-то из них посещает колледж, учится в колледже. Большое внимание в детском саду уделяется патриотическому и духовно-нравственному воспитанию. Через музыкальное искусство Валентина Ивановна знакомит дошколят с культурой, историей и традициями других народов. В Светлячке имеется богатая коллекция национальных кукол. Экспонаты изготавливают педагоги вместе с детьми и родителями. У Валентины Ивановны очень много творчества по ее жизни. Она сама по себе творческий человек. Она не может сидеть без дела. Она повышает постоянно свой уровень. Маленькие артисты Валентины Ивановны покоряют всевозможные высоты, завоевывая популярность как в районе, так и в республике. Горизонты для творчества обширны. Музыкальный зал Светлячка оснащен отлично. Наряду с приобретенным оборудованием множество инструментов, как и атрибутов для игр, Валентина Ивановна изготавливает своими руками. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. На сегодня это все, но мы продолжаем следить за развитием событий. Оставайтесь вместе с нами.